Сегодня проводится акция совместно с предпринимателями, которые занимаются предпринимательской деятельностью во временных сооружениях. Команда Кличко и его советник, который сегодня спрятался в парламенте за депутатским мандатом, вот они принимают кулуарно решения, которые несовместимы вообще-то с тем, чтобы сегодня люди как-то имели возможность выживать. Сегодня идет война, но тем не менее... Власть абсолютно не обращает на это внимания. Получилось в моей жизни тоже так, что 19 декабря прошлого года, это на День Святого Николая, власть высоко оценила мой 46-летний труд, 24 года из которых я занимался предпринимательской деятельностью. Приехали 3 часа ночи, нанесли визит такой неожиданный и поздравили меня, и уничтожили полностью бизнес. И поэтому сегодня я оказался за чертой, как говорится, возможности жить нормально. И сегодня на пенсии, и на субсидии. Поэтому я хочу поблагодарить стоп как сегодняшнюю власть, что она так высоко оценила мой труд. А ребятам я хочу посоветовать, чтобы они в самом деле проявляли активную позицию свою и защищали свои интересы. Потому что сегодняшняя власть, она беспредельная. Это бандиты, к сожалению. Хотя я и человек верующий, но я никогда не ожидал, что в моей жизни я встречусь с такими людьми циничными, которые абсолютно не, не смотрят на то, что сегодня тяжелая ситуация в стране. И все понимают, что малый бизнес – это, это основа всей экономики. И людям всем надо подниматься совместно, а не так, чтобы вообще не обращать внимания. Раньше хоть как-то власть обращала внимание, выходила на встречу с людьми, разговаривала. А эти абсолютно ни, ни, ни на что не смотрят. Поэтому что можно сказать? Позор этой сегодняшней власти. Мне стыдно, что сегодня у нас во главе такой мэр. К сожалению.